Bog on lubi blagadan said this. Now Bog lubi blagadan said this. Bog lubi blagadan said this. Hallelujah. Когда люди приходят в церковь и говорят, миру у нас не была жизни с женой. Я мужчина, я гулял. Или наоборот, моя жена гуляла. У нас не было жизни, но мы пришли в церковь. И пришел мир, пришла гармония, пришло согласие. Я благодарю Тебя, Господь. Я буду служить Тебе, сколько не буду жить. Я буду благодарить Тебя, чем сколько смогу. И когда люди это делают, благодаря Господа за это чудо, то, что мы слушаем, и то, что мы знаем, это то, что эта семья начинает получить больше благословения. Когда, допустим, мама приходит и говорит, я благодарю Тебя за то, что моя дочка, которая убегала из дома, вернулась. И знаете, эта дочка становится такой хорошей. Или мой сын, который пил, больше не пьет. Такой чудеса Бог делает. Бог любит благодарность сердец. Это как вы. Бог тоже как не мы. Когда вы, скажем, вы родители, даете подарок своему ребенку. Скажем, дали ему вчера вечером рубашку новую. Или деньги на день рождения. И он встает утром. Первый день утром. И приходит к вам в вашу квартиру, в вашу комнату. И говорит, папа или мама, я тебе благодарен. Вы были очень добры ко мне. Спасибо за эту рубашку вчерашний день. Я ждал это. Я молился за это. Я просил это. Спасибо за подарок на день рождения. Я так благодарен. Я люблю тебя, мама. Или я люблю тебя, папа. Слушай. Когда ребенок делает это с мамой или с отцом, голова папы растет. Большой становится. От гордости, что это мой сын, похож на меня. То есть, он доволен очень. Он доволен очень. Поэтому ему хочется еще больше делать для этого ребенка в следующий раз. Ему хочется больше делать для этого ребенка в следующий раз. Бог то же самое с Богом. Но когда мы останавливаемся раз в году и говорим, целый месяц, Господи, будем только благодарить. Целый месяц будем только славить Тебя. Целый месяц будем только поклоняться Тебе. Ты спас меня от грехов. Ты вычеркнул мое имя из книги адской книги. Ты написал мое имя в книге жизни. Я благодарю Тебя, Господь. Что дьявол больше не мой господин. Аллилуйя. Я больше не служу дьяволу и миру и темноте. Аминь. Я благодарю Тебя, Господь, что я спасен. Я искуплен. Дух Божий живет во мне. Аллилуйя. Я счастлив. Спасибо Тебе, Господь. Значит, Бог видит такой человек. Бог говорит, слушай, держись за мною. Я покажу тебе больше знамения. Держись за мною, и ты увидишь большую славу. Знаете, это то же самое, как Иисус. Когда Иисус говорил и Богу, Отцу, Он говорит, Отец, я благодарю Тебя, что Ты всегда слышишь меня. И что Ты прославишь Твое имя во мне. Иисус говорит, а Бог, Отец ответил, говорит, что я прославил. И еще, что сделаю? Прославлю. Это есть Божий принцип. Заметьте себе, это есть Божий принцип. Заметьте себе, это есть Божий принцип. Бог прославляет благодарных детей. Бог благодарит и благословляет больше за благодарностью. Вот почему в этом месяце служения благодарения я побуждал всех. И сказал, давайте все мы возьмем тетрадку. Если у вас нет тетради, я специально побуждал, чтобы кто-то начал продавать тетради здесь в церкви. Чтобы мы начали записывать не только проповеди, но чтобы мы начали также записывать чудеса, которые Бог делает для нас. Чудеса, которые Бог делает для нас. Мы фиксируем все. Мы хотим быть благодарны. Я вам скажу что-то об Израиле. Причина, почему 99% тех людей, которые Бог вывел из Египта, погибли в пустыне.
Ni просто потому, что они роптали. Но причина, почему они роптали и ходили в неверие, это потому только, что они забили чудеса Божьи. Они не вспомнили благость Его. Они не вспомнили благость Его. Он говорит, что благослови, Соломон Певец говорит, благослови душа моя Господа, и вся внутренность моя, ибо Он исцеляет все недуги твои, прощай беззакония твои, избавляй от могилы душу твою. Он говорит, что не забудь благодеяние Его. Не забудь благодеяние Его. Все благодеяния Его. Не забудь все благодеяния Его. Если как только что мы начинаем забывать, написано в Псалом 106, он говорит, что потому что они забили благодеяние Его, роптали на Него, и Он дал им желание их сердце, но зато истребил их, затем истребил их в пустыне. Истребил их. Как только что ты начинаешь забывать то, что Бог сделал для тебя, ты начинаешь деградироваться. Что я сказал? Как только ты начинаешь забывать, что Бог сделал, маленькое, что Бог сделал для тебя, ты начнешь деградироваться. Давайте повторим. Как только ты начнешь деградироваться, падать, деградировать, падать, унижаться, умоляться, уменьшаться и все подобное. Даже мелочи нельзя забыть. Набила головные боли, сколько раз такие головные боли были. И Бог спас тебя. Он исцелил. Но ты забил. Потому что ты не фиксируешь это. Написано, поставьте памятники. Напишите для потомков. Чтобы когда они спросят, за что это памятник, чтобы вы могли рассказать им, какое великое избавление сделал для вас Господь. Какое великое избавление сделал для нас Господь. Аминь. Поэтому мы будем говорить сегодня о прославлении Господа, что дает нам прославление через музыку. Мы уже рассматривали разные прославления. Теперь я хочу говорить о силе прославления музыкой. Сила, которая дает нам прославление через музыку. Сила музыкального прославления. Это название проповеди. Сила музыкального прославления. Откройте, пожалуйста, 150 Псалом. Хвалите Бога, я буду читать с 1 по 6 стихи. Хвалите Бога во святыне Его, хвалите Его на твердые силы Его. Хвалите Его по могуществу Его. Хвалите Его по множеству величия Его. Хвалите Его со звуком трубным. Хвалите Его на псалтире и гуслях. Хвалите Его тимпаном и ликами. Хвалите Его на струнах и органы. Хвалите Его на звучных кимвалах. Хвалите Его на кимвалах громогласных. Все дышащие да хвали Господа. Аллилуйя. Первый стих говорит, хвалите Бога во святыне Его. Кто знает, где Его святыня, братья? Здесь Его святыня. Церкви Его святыня. Его святыня здесь. Хвалите Его во святыне Его. Мы находимся в Его святыне. Мы сами есть Его святыня. Хвалите Его на твердые силы Его. Как вы думаете, где твердые силы Его? Здесь, в церкви. Бог требует хвалы в церкви. Бог требует хвалы от нас всякий раз, когда мы приходим к Нему. Это написал царь Израиля, Давид. Даже до сих пор, хотя иудеи,
Они не верят в Иисуса в основном. У них иудаизм, потому что они думают, что Иисус еще не Мессия. Они еще ждут Мессия, чтобы пришел. А Мессия уже давно пришел. Слава Богу, что многие сейчас евреи приходят к Богу. Но даже в Израиле, там, где они не принимают Иисуса, но они принимают Библию, но сейчас Библию, первая часть Библии, Ветхий Завет. Мне кто-то сказал, я еще не был там, что даже на улице можно видеть молодые девушки, молодые самые, которые танцуют, постоянно прославляют. А религиозные люди, они постоянно молятся, благодаря Господа, кидают голову и так далее. Потому что они верят в Библию. Это сила есть прославление. Здесь, почему по всему миру поются еврейские песни? Это не просто еврейские песни, это религиозные песни. Это песни, которые восхваляют Господа. Все эти, как еще, дай мне какую-то мелодию там. Все это не случайно. Много еврейских песен поется по всему миру. Потому что это сила в этом. И Бог это требует. И Бог говорит, что всякий раз, когда мы собираемся, нужно хвалить Его. Второй стих. Хвалите Его по могуществу Его. Это говорится о том, как должна быть хвала Богу. Как мы должны хвалить? Скромно? Или по возможности? Или как получится? Или как получается? Какой ответ мы нашли? Второй стих. Хвалите Его по могуществу Его. Давайте скажем, мы должны хвалить Господа по могуществу Его. А какое у Него могущество? Такое. Огромное могущество Бога. Мир не вмещает могущество Его. Поэтому мы танцуем, ликуем и хвалим Его с нашей силой. Написано, возлюбите Господа всем сердцем своим, всей душой своей и всей крепостью своей. Потому что могущество, мы хвалим Его по Его могуществу. Кто-то говорит, я хвалю Его и боюсь смотреть направо налево. Но читай Библию, ну. Бог не закомплексованный Бог. Он очень раскомплексованный. Он уже методы были раскомплексованные. Он говорит, чтобы мы хвалили Господа по Его могуществу. Хвалите Его по множеству величия Его. Видите, сколько Он Его величия, Боже мой. Вот по этим масштабам хвалите Его. По масштабам величества Его. Я не могу понять сегодня. Я вошел в церковь, и я не узнал свою церковь. Я не узнал нашу церковь. Потому что я вошел сюда, никто не танцует. Никто нет впереди. Как будто вас заморозили холодом. 6 часов, я еще напомню вас, 6 часов мы начинаем служение полседьмого, но 6 часов мы приходим славить Его. Не по приказу музыки. И даже не по тому, как она будет звучить. Или она есть здесь, или их нету здесь. Нет. И не по приказу пастора. Но. Мы должны получить это откровение. По могуществу Его. По величию силы Его. Так что расслабьтесь. Допустим, на ночное. Почему-то я постоянно удивляюсь. Люди расслабляются на ночное. А в воскресенье приходят. Уже серьезные такие. Сдвигать с места уже целая проблема. Но. Имейте в виду, что мы это делаем для кого? Для Господа. Мы не выдумываем ничего. Мы делаем абсолютно то, что написано в Библии. Конечно, понятно, что, допустим, когда я тоже попал в церковь первый раз, я даже рот не мог двинуть, тем более руку или ногу. Я был настолько закомплексованный. Даже молиться не мог. Я смотрю на себя. Но слава Богу, Он развязал меня. И теперь я хвалю Его больше всех. Хочу хвалить Его больше всех. По могуществу Его. По множеству величия Его. И вы слушаете, что дальше? Хвалите Его, 3 стих, со звуком трубным. Так что это не странность какая-то, почему музыкальные трубы в церкви.
ta norma Божья. А может быть не твоя норма, или не норма моей культуры, или не норма нашей традиционной церкви в Африке, или не норма вашей традиционной церкви тут. Но это норма Божья норма. Запомните это место на Иисус. Поможет вам, когда вы будете вести разговор в этом направлении. 150-й Псалом, 3 стих. Хвалите его со звуком трубным, хвалите его на псалтере и гуслях. Так что ясно написано, гусли тоже. Хвалите его с тимпаном. Видите, поэтому барабаны стоят в церкви. И ликами. Лик – это и танцы. Это и ликовать. Ну, вы когда-нибудь видели ликующего человека? Конечно. Какой лик бывает без танца? Не бывает. Или без прыжок и так далее. А Бог говорит, что мы именно с ликами славили Господа. Хвалите его на струнах. Поэтому и гитаре, органы, поэтому и эти органы тут. Органы. Клавиши. Это современный язык. Орган, это старый язык. No, нормально, то же самое. Аминь. И говорит, на звучных кимвалах славьте его. И хвалите его также на кимвалах громогласных, громко. Нам каждую пятницу вызывал на нас милицию. Мы хотим спать. Я говорю, вы не спите? Я говорю, нет, почему? Ваша музыка мешает. Я говорю, как раз, присоединяйтесь к нам. Не, я шучу, конечно. Мы не мешаем никому. Они тоже нам не мешают. Но это написал Давид, царь Давид. Если он это написал, давайте посмотрим его жизнь. Какая у него была жизнь? Его жизнь подтвердила это или нет? Вы это все знаете. Но я хочу напоминать нам то, что мы знаем. В этом месяце хвали, благодарение, прославление. Давайте будем поистине прославлять Господа всей нашей силой. И мы увидим такого Божьего проявления в нашей жизни, как мы еще не видели. Вы помните мое свидетельство? Мы увидим такие проявления, как мы еще не видели. В этом месяце больше людей приносят жертву благодарения, чем когда-либо в нашей церкви. Потому что каждый день какое-то чудо. Каждый день какой-то ребенок спасается. Каждый день какой-то муж приходит к Богу. Каждый день какое-то исцеление приходит в церкви. Потому что мы благодарим. Мы благодарны. И Господь воздает. Давайте посмотрим, как Давид славит Господа. Вторая книга Царств. 6 глава. 12 стиха по 23. 12 стиха по 23. Когда донесли царю Давиду, говоря, Господь благословил дом Аведара и все, что было у него, ради ковчега Божия, то пошел Давид и с торжеством перенес ковчег Божий из дома Аведара в город Давидов. И когда несший ковчег Господень проходили по 6 шагов, он приносил жертву Телсаиовна. Давид сказал из всей силы перед Господом, одет же был Давид в льняной ефод. Одет же был Давид льняной ефод. Вы нашли, да? Вторая книга Царств, 6 глава, я сейчас читаю 15 стих. Но ефод вообще-то это царское одевание такое, которые летают сюда-сюда. Это дорогие одежды. Он был одет в это Давид был одет, когда они приносили ковчег Божий. Вы помните, что в пустыне ковчег это прообраз чего? Божьего присутствия. Это прообраз того, где Бог живет.
Знаете, Бог живет в этом доме. Церковь – это образ Божьего присутствия. Не образ, но реальность Божьего присутствия. И перед Божьим присутствием, когда движение Божье двигался, он тоже пошел прославлять Господа. И он это делал живо. Он танцевал перед Богом. Мы это увидим сейчас. 15 стих. Так, Давид и весь дом Израилев несли ковчег Господень восклицаниями. Чем? Они несли, они приходили в присутствие Божие, несли ковчег Божий восклицаниями и трубными звуками. Восклицаниями и трубными звуками. Восклицаниями и трубными звуками. Это похоже на нашу церковь или нет? И кто там не говорит, люди, слава Богу, что это не в прошлом году. Люди пишут, они играют трубы в церкви, танцуют и кричат в церкви. Значит, это африканская культура. Разве Давид был африканцем? Между прочим. Хорошо. Ничего. Я не африканец, короче, между прочим. Я еврей. Я Божий дитя, Божий еврей. Потому что я темнокожий, еще не значит, что я африканец. Я родом из Нигерии. И был принят в еврейской семье Иисусом. Нигерия находится в Западной Африке. Но я еврей. Yes. 15 стих еще раз. Так. Давид и весь дом Израилев несли ковчег Господень, чем? Так что, если ты думаешь, что ты слишком солидный, чтобы воскликнуть Богу глазом радости, то приземлись. Давид был круче. И он не считал это слишком солидным. Воскликнуть перед Богом. Alright? Восклицаниями и трубными звуками. Музыка громко. 16 стих. Когда входил ковчег Господень в город Давида, Мелхола это его жена была, дочь Саула, смотрела в окно и, увидев царя Давида, скачущего и пляшущего перед Господом, уничижила его в сердце своем. Это его жена. Она презрела его. Представляете себе, она солидная мадам. Вы знаете, первая леди. Yes. Она такая крутая. А тут, почему она такая крутая? Потому что она дочка, она первая леди, она, жена царя. И тут сам царь перед народом вместе со всеми танцует, пляшет и плясает и как? Скачет и пляшет перед Богом. Вы можете себе такое представить, как бы для нее такое впечатление, что он, царь, унижает себя перед простым народом. Как это ты царь, ты должен стоять, а другие, простые народ должен, пускай они танцуют, ты должен наблюдать. Наблюдать, как будто это тебе они танцуют. Нет, они тебе не танцуют, они танцуют ему. И ты должен тоже унижаться, таким же образом присоединиться с ними и прославлять, превозносить его. Танцевать. И Давид это понимал. Давид знал силу хвалы. Он сам же написал 150 псалом. Он знал, что хвала дает. Он знает, что слава дает. Поэтому он не удерживался. Он не стеснялся. Он не думал о своем авторитете или о своей власти.
On plesal on no tanseval pered bogom. No kagaya jina eta videla ana unishiji la yivo obsese swayo. Semnaite stick. I prinisli kafshek gospodin, i pastavili yivo nas for your meste pastre diskini, katoriu usroil le anivo David. I prinios David sie sajeni pered gospodom, i jetve mirme. Kagda David akonshil prinoshine sajeni, i jet mirnich, to blagaslavil on narod imeniem gospoda Savaova, i razdal semu narodu, semu obshesu Israelitian, kak mushinam tak jenshinam, po adnamu klebu, i po kusku jare na wamiasa, i po adnoi lepeshke kajdomu, i pashol ves narod kajdiv dom svoj. Kagda David vozratiusash to bi blagaslavit dom svoj, to melhola eta jena dosh Saula, Vishlak nimu nasreshu iskazala. Ananashala dela uprok. David saru. Igwari iskazala. Kak atlishiu sasivonia sar Israel. Abnajivshis sivonia pered glazame rabin rabov swaich. Kak abnajaisa kakoi nibut pustoy shalove. So yes, anagwarit kakti Mon kuta kunija sasar. Te abnajiu sasivonia kak prastoy shelovek be kak kakoita slujanka ile kakoita rab bidelal. Te jeni rab te jesar. Nato sta nanka varela. Kak pustoy shelovek. Inaisha anagavarish yemuti pustoy shelovek. Nato shote tak unijao sa pered bogom. Yamnajao sa pered bogom. Iskazal David melhole. Pered gospodom katorem prit Pashol meya atsu poemu isemu domu ivo utverdif meya vajdom naroda gospodnia Israelia pered gospodom igrat i plesat budu igrat i budu plesat idaje este prietom maya adej das nimisa i adeje stanu golim puskai budet no zato ya prastavlayo ivo Пускай будет, но зато я прославляю его. Я знаю, зачем я это делаю. Я славлю моего Творца. Тот, кто мне дал дыхание жизни. Если бы не он, меня бы не было. То есть Давид понимает. Он разумный человек. Она не хотела славить. Она стояла в окно, за окном и смотрела. Как они танцуют солидно, Сариса. Но Давид понимал, кто сделал его царем. Он знал, что если бы Бог его не сделал царем, он бы тоже был просто один из народа. Он понимал, что всякий талант и способность идет от самого Бога, от Всевышнего Бога. Он понимал, что если бы не Бог, он бы не был никем. Даже если бы не Бог, он, наверное, бы уже умер. Он, наверное, бы не дожил до этого дня. Слушайте меня сюда. Человек ничего не может получить. Ничего не может иметь, вернее, если он не получит с неба. Если не будет дано ему с неба. Человек, запомните это, ничего не может иметь, если не будет дано ему с неба. Алло, все, что у тебя есть, это просто благодаря тому, что ты получил. Бог тебе дал возможность иметь это. Это Бог тебе дал ребенка, это Бог тебе дал жену, это Бог тебе дал мужа. А Бог тебе дал работу, а Он дал тебе возможность это иметь. Поэтому самое простое, самое элементарное, что я тогда могу делать человеку, кому я должен, кому я обязан, Богу, кому я обязан. Самое элементарное, это падать перед лицом своим каждый день, возвеличивать Его, славить Его, превозносить Его, быть благодарен Ему.
Написано, безумец говорит в сердце своем, что Бога нет. Только безумец. Почему безумец? Потому что очень просто. Бог может просто прийти к нему в гости на следующий день. Привет. Это ты сказал, что меня нет. Хорошо, соберись. У тебя больше завтра не будет возможности ничего сказать. Попрощайся из жизни и с теми, перед кем ты хвалился. Перед тем ты хотел выглядеться кем-то. Написано, смотрел на его место. Он был, его уже нет. Исчез, как святый. Слушайте, какой бы красиво и как бы красиво розы не выглядели. Как бы красиво роза не выглядела. Когда она осекается, дарим людей, выглядит великолепно. Пахнет хорошо. Как бы красиво не было. Засохнет однажды. Слушайте, есть жизни, которые подобны на жизни розы. Они выглядят цветными, прекрасными на малое время. На малое время. Когда они не рассчитываются, когда они не считаются Творцом. Когда всякая жизнь человеческая не считается Создателем, эта жизнь превращается в ценности не больше розы. Она может быть красочная, но она будет на немного времени. И она засохнет и будет выброшена. Но жизнь, которая полностью предана Творцу, жизнь, которая обязана и благодарна, будет обновляться. И написано, что даже в старости такая жизнь будет свежей и плодовитой. Как пальма и как кедр на Ливане. Будет свежей и сочней. И будет даже в старости приносить свои плоды. Потому что она подключена к источнику жизни. Но поклонение Богу, служение Богу, это твое подключение к небу. И ты питаешься жизнью постоянно. Ты не можешь засохнуть. Следовательно, ты не будешь выброшена. Но когда жизнь вливается на Бога, не умеет и не хочет признать его обязанность и его долг перед Богом за каждый день, за каждое дыхание, становится жизнью розой. Вроде бы прекрасно, вроде бы хорошо, вроде бы красиво, но потом ищешь и не находишь. Все, исчезло, засохло и потеряно. Братья и сестры, наши с вами жизни не предназначено, чтобы оно было как цветы. Наши с вами жизни предназначена Богом, чтобы она росла в огромную деревья, в огромную пальму, которая не прекращает свое существование, но переходит в иную жизнь, качественную иную жизнь. Лучше качественная жизнь и цветет во дворе Бога нашего в Царстве Небесном. Я не умру, я знаю. Ты не должен умереть. Мы будем жить с Творцом. Иисус сказал, где я, там вы будете со мной. Это потрясающе. Мы предназначены для жизни, для лучшей жизни. Поэтому мы осознаем автора жизни, откуда мы имеем эту жизнь. Поэтому мы благодарны Ему. Поэтому мы посвящены Ему,
не хотим жить независимо от него. Потому что мы знаем, что бывает веткой, который отсекается от дерева. Мы знаем, что бывает с такой веткой. Она засыхается, выбрасывается и перестает приносить плоды. Поэтому мы держимся за деревьями, за источником. Питаемся отсюда. И то, что говорит нам Давид, что славьте, все дышащие славьте Господа. Но он не придумал. Это было сказано ему Духом Божьим. И он жил по этому принципу. Он практиковал это. Мелоха, или как Мелхола была гордая женщина. Мелхола была гордая женщина. Она жила сегодняшним днем. Она жила сегодняшним днем. Если ты находишь человека, который живет только для сегодняшнего дня, это значит, что у такого человека нет перспективы. Значит, у него нет завтра. Что у него нет завтра. Из-за того, что она жила для сегодняшнего дня и не признала, и не воздавала Богу славу, посмотрите последствия. В последнем стихе этого места написано, что она стала бесплодной. Потому что она жила для сегодняшний день, не будет у нее завтра. Потом, не будет просто завтра. Она осекала себя от жизни Божьей, поэтому нет перспективы для такой жизни. И вы знаете, почему она стала бесплодной? Потому что она пренебрегала Бога. Она не просто пренебрегала Бога, она насмехалась над теми людьми, которые славят, превозносят Господа. Если человек это делает от незнания, допустим, когда я был неверующим, я случайно попал в один автобус, когда я был еще в Африке. И люди из церкви были большинство людей в автобусе. Большой автобус, общественный автобус. Я попал туда. И это было, этот автобус едет через улицу, где церковь. И как раз это было после служения, как сегодня, четверг, 10 часов вечера. И все церкви как раз вошли в этот автобус. И начали петь «Аллилуйя, Аллилуйя». А я неверующий, и другие неверующие, мы начали возмущаться. Кто эти люди? Зачем? В общественном транспорте. Что вы думали? И мы начали ругать их, И я говорю, я никогда не пойду в такую церковь. Они фанаты, они такие. Бог знал. Бог знал, что я это делал, конечно, по незнанию. Бог прощает нам слишком много всего. Того, что мы делаем, потому что мы не знаем. Но Мелхола жила с царем дома. Мелхола жила с Давидом дома. Она знала все о Боге. И все равно презрела его. Ее суд. 23 стих. И у Мелхоли, дочери Сауловой, не было детей до дня смерти ее. Отсекала себя от источника жизни. А Давид сказал, и я, 22 стих, и я еще более уничижусь и сделаюсь еще ничтожнее в глазах моих и перед служанками, о которых ты говоришь. Я буду славен. Слушай, ты не можешь уничижаться, ты не сможешь уничижаться перед Богом и не быть возвеличен или прославлен Богом. Невозможно. Тем ближе ты унижаешься перед Богом, тем больше Он тебя прославляет и поднимает. Посмотрите, это 22 стих. Он говорит, я больше еще уничижусь. Я уничижусь. И в конце он говорит, и я буду прославлен, восхвален, прославлен. Вроде бы с одной стороны я уничижаюсь. Да, я уничижаю себя перед Богом. А Бог будет меня прославлять.
восхвалять. Что это значит? А Божий принцип стоит. Божий принцип стоит. Смиренным Бог дает благодать. Вы здесь? Смиренным людям Бог дает благодать. Смиренным Бог дает благодать, но гордым Бог противится. Это Божий принцип, Hello. Иисус сказал, кто хочет быть первым, пускай станет меньшим. И кто хочет быть, кто хочет быть главным, пускай станет меньшим. Кто хочет быть первым, пускай станет рабом. Это наоборот, Это не входит в нашу логику. Мирская логика говорит, если ты хочешь выглядеть крутым, что они делают? Я забыл, что они там делают. Гордись, выглядеть крутым, хвастайся на весь мир, скажи, я самый. Да, это неплохо, хорошо? Алло, я вам скажу, что будет. Тебе буду аплодировать. Та. На малое время. Ну год, ну 2, ну 30 лет, ну 30 лет, 10, 20 лет. Соломон говорит, что там, где гордость, там и уничижение. Любой человек, там, если вы увидите гордого человека, гордость всегда тянет за собой уничижение. Хочешь, не хочешь, по-любому, если человек начинает гордиться, все, запишите. Не надо вам пророчествовать, не надо вам придумывать. Гарантия, я вам даю Бога, я вам гарантию из Библии. Там, где есть гордость, рано или поздно, этот человек получит такой стыд, он разбьется такой придет на него, такое огорчение, уничижение такое придет. Как вам сказать? Что некуда больше. Посмотрите мир бизнеса. Каждый раз. Почему меняется постоянно пирамиды? Люди, которые бизнеса достигающие. В Америке есть статистика. В 80-м году, недавно, 20 лет назад, сколько будет? 20 лет. 80% миллионеров, людей, которые были миллионерами, сейчас их нету, они больше, их нельзя найти, где они пропали, они все, разорились. 80%. Почему? Ты не можешь обойти духовного принципа. Ты не можешь обойти Божьего закона, Если вы видите любого преуспевающего человека, в любом деле, проповедник, бизнесмен, то еще моделер, врач, любой. Что имеет успех? Как только что этот человек начинает осваивать славу, что это я такой крутой, это я. Какое-то уничижение придет. Либо у него начнется проблема в семье, либо у него с детьми начнется какая-то проблема, либо бизнес рухнет, либо неприятность. Но как хочешь, что-то должно принести ему стыд. Тут же стыд найдет его, тут же. Духовный закон. Там, где гордость, там уничижение. Номер 2. Гордость предшествует падение. Гордость идет перед падением. Там, где есть гордость, это только сигнал, что падение близко. Гордость предшествует падение. Поэтому, братья и сестры, единственный способ, как мы сможем безопасить себя, это осознать. То, что написано в Коринфянам, 4 глава, 2 Коринфянам, по-моему, что 7 стих, что мы получили, что мы имеем, что не получили.
Человек не шиво не может иметь, если ему не будет дано. Если он не получил это от Бога. Все, что я имею, это Божья благодать. Я это получил. Поэтому зачем мне гордиться-то? Я буду добрым к людям. Я буду помогать людям. Я буду жить не для себя. Я буду возвещать и прославлять Его. Вот ради того, почему мы благословляемся. Вот почему благословение. И вот почему мы делаем такие вещи. И видели этот месяц. Отдельный месяц, мы говорим, будем только благодарить в этом месяце Богу. Будем благодарить за свою семью. Будем благодарить за своих родственников. Будем благодарить за своих детей. Будем благодарить за потрясающее благословение, мир души. Вы знаете, в этом городе миллионы людей не имеют мира в сердце. Порой мы это недооцениваем. Мы думаем, это просто норма. Не хорошо, покой. Это не просто так. Миллионы не могут иметь просто мира. Они живут в страхе, они испуганы, они передорганы, они в суете. Но Бог нас просто благословил, избавил от этого всего. Даже за это мы должны благодарить Господа. За все благодарить, за то, что Он привел нас в церковь, в конце концов. Когда я попал в такую церковь первый раз, я говорю, Боже мой, мне так стало обидно. Неужели такие люди были в этом же городе, я даже не знал? У меня такое впечатление было, что они откуда-то какой-то другой планеты взялись. Они такие чистые. А я говорю, Боже мой, где я тогда вращался? Где я был? Я благодарю Бога. И даже за спасение мы должны благодарить. За то, что Он принес нам Евангелие, что Он открыл нам Библию. Это такое благодарение. У нас нет времени, я заканчиваю. Но я вам покажу еще одно местописание. Вторая книга Царств, там же, как сказать вам, получается, 4 книга Царств. 4 книга Царств должна быть. 3 глава. Последнее местописание. 3 глава, 4 книга Царств. 3 глава. 14 стиха по 19 стихи. И сказал Елисей, жив Господь Саваоф, перед которым я стою, если бы не я посчитал Иосифата, царя иудейского, то не взглянул бы на тебя и не видел бы тебя. Теперь позовите мне гуслиста, и когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея. И он сказал, так говорит Господь, делайте на этой долине рвы за рвами, ибо так говорит Господь, не увидите ветра и не увидите дождя, а долина эта наполнится водой, которую будете пить вы и мелкий и крупный скот ваш. Но этого мало перед ушами Господа. Он и Моава предаст в руки ваши, твои врага. Он предаст их в руки ваши. 19 стих. И вы поразите все города укрепленные, и все города главные, и все лучшие деревья срубите, и все источники водные сопрудите, и все лучшие участки половые испортите камнями. Я вам расскажу, что здесь случилось. Это израильский народ, царь Иудеи, царь Израиля, они собрались вместе, чтобы идти против Эдома, и других государств, которые окружали их. И когда они шли на фронт, у них перестал быть всякого источника для воды. Представляете себе, когда у тебя есть 30 тысяч армия людей, и 3 дня не с чего пить. Не с чего пить. И там среди них цари, некоторые, кто там, не мешает мне. И цари там были, некоторые. Слушайте, пожалуйста. И они уже боятся, потому что как ты будешь воевать, когда нету пищи, нету воды, нету ничего. И другие враги уже приближаются.
И ты не можешь возвращаться, потому что ты в изоляции. Тяжелое время. И один из них, умный царь, Иосафат, он говорит другому царю: здесь пророк, давайте найдем пророка Божьего, давайте найдем мужа Божьего. Пускай скажет нам, что Бог делает. И тут один из них начал упрекать Бога. Мы знаем, это потому что Бог решил истребить нас. Он хочет убить нас, нашего народа, поэтому Он позволил эту ситуацию. Слишком многие из нами такие. Когда есть проблема, мы обвиняем Бога. Почему Бог, я не верующий, почему Бог не помог, почему то? Hello! Заткнись! Заткнись! Тот ты, чтобы дать вызов, бросить вызов Богу. Непонятно. Если ты что-то не понимаешь, нужно молчать, или читать Библию. Только обвинить кого угодно, только не Бога. Вообще никого не обвинить. Молись Богу, и Он даст тебе ответ. Слава Богу, что был один мудрый. Я говорю: нет, давайте пойдем к Богу, будем вопрошать у Бога. Пойдем к Божьему пророку. И Божий пророк в это время, тот царь, второй царь Ахав, он его не любил. Он говорит, что этот пророк всегда говорит мне плохое, потому что тот всегда говорит истину. Знаете, некоторые из нас, мы любим ходить в церковь, где мы можем посидеть батюшка и дать ему указ. Что, батюшка, ты приди ко мне домой сегодня, завтра ты не придешь, или я не пойду в церковь, потому что мы ему даем это дело. Чтобы он с нами сидел за столом. No. Елисей не был таким батюшкой. Елисей был настоящим пророком Бога. И он не принимал это дело от царя. No. Он не сидел за коньяком с ним. Он говорил ему правду. И поэтому царь говорит: я его не люблю, он меня всегда плохие вещи говорит. Нет, потому что тот всегда говорит ему правду. И когда они пришли сюда, Елисей говорит: царь, я бы вообще на тебя не смотрел, если бы не другой царь иудейский, Иосафат, который с тобой пришел. Но из-за того, что он пришел, я буду у Бога вопрошать. Я буду молиться Богу, чтобы Он дал мне ответ. Но Моисей был настолько расстроен, что он не был в настроении, он не был в состоянии пророчествовать. Он не мог слышать от Бога, потому что он в гневе, он обиделся. Бог не может никого использовать, кто живет по плоти. Многие из нас, у нас проблемы. Мы приходим в церковь, живем в грехе. Может быть, вчера целый день ругали жену или били жену, или ругали с кем-то на работе, или вообще в дискотеке спали. А потом сегодня приходим к Богу: Господи. Или другой человек, может быть, с проституткой спал вчера, или с любовником кого-то, или с чужим мужем спал вчера. А потом приходим в церковь. Не работает так. Нужно жить правильно. Елисей, он не был в настроении. Бог не мог говорить через него. Вы знаете почему? Он не был в духе. Потому что он был в гневе. Он обижался на Ахава. Я вообще не хочу тебя видеть. Зачем ты пришел сюда? А Бог говорит: Елисей, ты хочешь говорить? Ну говори. А я отойду. Когда Бог отошел, Елисей беспомощный. Я хочу пророчествовать, но не могу. Но он умный пророк. Он знал, что делать. Он сказал: позовите мне гуслиста. Он знает духовный принцип. То прославление Бога, особенно музыкальное прославление, когда люди прославляют Господа с музыкой, не сходится Божье помазание. Музыкальное прославление приносит Божье присутствие. Давайте повторим. Музыкальное прославление приносит Божье присутствие. Я вам скажу, даже экстрасенсы, украинские экстрасенсы это знают. Вы знаете, есть разные экстрасенсы, которые приходили сюда в церковь, чтобы меня испытать, чтобы вредить.
И они потом приходят ко мне, я же не знаю, разные люди сидят в зале. А потом после служения они подходят ко мне. Я экстрасенс какой-то, или я народный, теперь они говорят, я народный исцелитель. Я говорю, а зачем вы пришли сюда? Но я думал, мы можем сотрудничать или что-то. Вы не туда попали. Почему? Мы слышали, что у вас здесь чудеса происходят. А зачем вы пришли? Даже 2 или 3 раза. Кто-то уже мне говорит, а мы пришли, чтобы собрать, потому что вы завоеваете наших клиентов или что-то такое, они говорят. И они говорят, но когда мы сюда попали, вот у вас такая энергия, у вас такая аура. Давайте я буду приходить, чтобы набирать аура. Потому что они видят, что здесь, когда мы прославляем Бога, Божье присутствие приходит. А я говорю, приходите, но сначала выходите, покайтесь. Yes. Я не каюсь, многие каются. Кто здесь раньше занимался этими делами тут в зале? Может, кто-то даже есть. Ага, видите, люди, которые занимались черными магиями, экстрасенсорикой, видите, они там в зале сидят. Бог делает чудеса. Потому что, поэтому мы прославляем Бога, чтобы Бог пришел, облегчил грех и освободил людей. И что Елисей делал? Послушайте, самое главное. Елисей понимает этот принцип. Прославление Бога, музыкальное прославление приносит Божье присутствие. Алло, я вам хочу что-то сказать. Даже если ты согрешил, очень часто мы нервничаем или раздражены, или согрешили вообще. И не знаем, как. Ты не находишь себе места. Бывает такое, не? Или ты даже не можешь молиться. Ты видишь, что тебе плохо. Даже тебе, может быть, совесть даже осуждает, чтобы прийти перед Богом. Слушайте, в таких временах, когда ты каешься, и ты все еще чувствуешь плохо, можно покаяться и тут же найти хорошее прославление. Музыкальное прославление. Вот все наши песни здесь продаются, кассеты. Вот Певец, Бессараб у нас есть здесь, у него кассеты продаются. У нас много музыкантов, которые поют авторские песни, христианскую музыку, хорошие. Просто включите магнитофон или что-то, и просто начните кормить свой дух. Я вам скажу, что-то изменится. Братья и сестры, у меня были такие ситуации, когда я себя настолько плохо чувствовал, что я даже не мог покаяться. Но я вспомнил это место Писания, я включил музыку, я чувствовал, что я огорчал Бога, огорчал себя. И я даже не мог прийти к Богу, чтобы каяться. Когда я поставлю прославление, присутствие Божье приходит, я каюсь, я теперь могу каяться, а потом наполняться Духом. Это то, что было с Елисеем. Когда он не был в состоянии, он не был в духе, он знал, что если музыкальное прославление придет, это принесет Божье присутствие. И его раздражение, его плоть отступит назад. И тогда Дух Божий может прийти на него, чтобы пророчествовать. И посмотрите этот стих интересный. Когда гуслист играл, вы видите это, да? Какой стих? 15 стих. 15 стих. И теперь позовите мне гуслиста. И когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея. Разве это не красиво? Разве это не красиво? Разве это не чудесно? Что есть надежда через прославление Бога. Даже когда плохо, даже когда ты загрешил, даже когда ты воплоти, присутствие Божье может вернуться к тебе через прославление Господа. Разве это не класс? И он начал пророчествовать. Он знал, что Бог сделает. Вы знаете, он знал, что Бог сделает, и он начал пророчествовать. И его слова были точными. И Бог образовал источник воды. В этой пустыне, они были в пустыне. Он говорит, что вы не увидите дождя, вы не увидите роса, но будет воды. И они напоили своих людей, и они выиграли войну. У меня много чудесных свидетельств еще, и много примеров из Библии. Что делает для нас прославление Бога? Это есть месяц благодарения и прославления. Давайте будем воспользоваться этим.
Только нисколько дней у нас, воскресенье все заканчивается. Следующий месяц у нас уже будет другая тема. Но месяц проставления, давайте будем просто воспользоваться остальные дни. Давайте преклоним нашу голову. Вспомним все то, что Бог сделал для нас. И поблагодарим Его за все. Поблагодарите Господа, что Он спас вас. Что Он нашел вас в жизни. Что Он привел вас на встречу с собой, живым Богом. Что Он простил вам ваши грехи. Просто поблагодарите Господа своими словами. Как вы сможете? Во имя Иисуса Христа. Будьте благословенны.